Всем привет! Мы на канале Егор Икс. И сегодня мы будем делать огненное шоу. Огненное? Да. Круто, будем что подрывать? Вот это да. Ну давай посмотрим. Давай. Итак, уважаемый друг, я смотрю, ты снова одел свои шикарные очки, но вот в данном случае их лучше снять, потому что пластик может обуглиться от такого огня, мой друг. Я специально тебе сейчас покажу, смотри, что происходит с обыкновенным пластиковым стаканчиком. Я специально взял даже два. Двойная защита, два пластиковых стакана. Но их не спасает двойная защита, посмотри. Они берут и превращаются в лепешку. Что же, мой друг, ты понял, что это особо опасное испытание, поэтому ты будешь делать все лично, тебе повезло. Ну, а мы продолжаем. Внимание, мой друг. Сейчас первым делом я хочу тебе сказать, что ты ко мне пришел сегодня, и у меня все еще оставался сухой лед для тебя. Так вот, смотри, этот туман, то он же углекислый газ, знаешь, что он делает с огнем? Давай проверим. Это возможно. Как думаешь, что будет, если я опущу горящую спичку в любой из этих колб? Будет взрыв или наоборот? Думаешь, Я наоборот? думаю, взрыв. Ты уверен? В игре. Рискнем? Взрыв. На всякий случай прикрой уши. Прикрой уши. Нет, ты знаешь, нет, наоборот. Молодец, ты был прав. Ну, а тем временем я предлагаю тебе быть, знаешь кем? Пожарным, настоящим пожарным. Я даю тебе, знаешь, сколько? Никому не давал столько спичек, а Егору дам. 3 спички сегодня добрый. Я серьезно говорю. Одной спички обычно максимум, что я даю, и то наполовину сгоревшую. Еврейские корни. Итак, внимание, мой друг, сейчас я даю тебе сразу 3 спички. И ты их потушишь, опустив туман. Ты готов? Ты хочешь сам зажечь? Давай я тебе помогу зажечь. Помни только, дети спичкам не игрушки. И наоборот тоже, спички детям тем более. Поэтому, Егор, дома ты не будешь играться со спичками, обещаешь? Давай руку пожми. Обещаешь, молодец. А теперь, так и быть, зажигаем. Зажигаем, еще зажигаем. Жжем до упаду. Внимание, мой друг, держи спичку. Точь все 3. А теперь попробуй их потушить. Но не торопись. За секунду! Like a boss! Молодец, дружище, пятеричек. Давай мне вот так, молодец. Давай уж что тут говорить? Я так полюбил тебя, мой друг. Мы с тобой уже столько видимся, что я возьму и себе еще 3 спички. Давай устроим маленький местный пожар. Давай? Давай. Итак, смотри, как это будет происходить. Я сейчас просто сожгу все, что у меня тут находится. Итак, поджигаем все спички. Радуемся дыму. Смотри. Я делаю настоящий костер. Итак, внимание! Сейчас может сработать сигнализация, и тогда у нас будет маленький дождик, но это не повод расстраиваться. Внимание, Егор! Это уже опасно! Как думаешь, сможем ли мы потушить этот огонь, да или нет? Да. Ну тогда командуй! 3, со мной, 2, 1! Молодец, у нас получилось! Давай мне двойную пятерку, двойную. Хорошо, молодец. Сильный парень, кроме прочего, мне нравится. Тем временем, ну хорошо идет. Егор, внимание. Ты показал, что ты смелый, поэтому мы идем дальше. Дальше будет еще страшнее. Ты готов? Хорошо, ты мне нравишься, ты смелый парень. Итак, я покажу тебе, как работают опаснейшие специальные плазменные грелки на свете. Смотри внимательно. Да. Это запах страха. Смотри внимательно. Это металл. Данная плазменная горелка способна металл прожечь буквально за 10 секунд. Видишь красное кольцо? Видишь? Ну, говори да, пока не скажешь да. Видишь, да? Так вот, если еще немного я подержал бы, металл бы без шуток потек бы. Прямо потек бы как жидкость. Настолько данная горелочка опасна. Но теперь у меня к тебе есть вопрос. Как ты думаешь, уважаемый мой друг, кто же победит в противостоянии лед против огня? Сухой лед или огонь? Кто будет круче? Лед. Лед, думаешь? Огонь. Уверен? Огонь. Огонь. Уверен? Хотя Давай бы так. что лед. А что думает Егор тогда? Запутал ты Егора. Я думаю, что лед победит. То, что огонь или что лед? Ну тогда я думаю, что огонь. Так, теперь ты запутала меня тоже. Я предлагаю для этого эксперимента присесть все же на диванчике, если вам удобно. Давай. Удобно ли? Идем. Егор, прошу вас, Егор Икс, присаживайтесь. Итак, уважаемый друг, помни о том, что все хорошо, пока ты
придерживаешься правил безопасности, то есть слушаешь то, что я тебе говорю. Итак, я достаю специальную, нефотогеничную, да, абсолютно емкость. Называется она не для камеры. Хотя ладно, не буду говорить как. Это сосуд Тюссо. А теперь, дорогие друзья, приготовьтесь, потому что на ваших глазах я буду стрелять с двух рук сразу по-македонски, двумя специальными огневыми силами. Дорогой друг, ничего не бойся, поверь мне, бывало и хуже, и все равно все выживут. Это специальный огненный огонек. Сделаем это! Давай! Давай! Раз, два, три, четыре! О, боже мой, сейчас мы сгорим! Что делать? Что делать, ребята? Нет! Нет! Все нормально, потушилось. Да, это было опасно, друзья, опасно. Я думал, что процесс вышел из-под контроля. Думал, не доживу до конца. Но нет, дожил, как ни странно. А теперь, внимание, давай проверим, что случилось с этой. Верхний край очень горячий, очень. Кто хочет рискнуть, попробовать? Я? Давай. Осторожно. Вот это он горячий, ничего себе. Ну, он сильно горячий, ты так... Смотри, вот здесь можешь потрогать. Ой, да. Хорошо. А теперь, внимание, самый смелый у нас кто? Конечно, Егор Икс. Внимание, дай мне твою руку. Доверься мне, ничего не бойся. Только понял, доверься мне. Да не бойся. Я серьезно, все будет хорошо, не боись. Я, когда говорю хорошо, значит тебе будет не больно, поверь мне. Мася, ну а что, это же есть доверие, не бояться. Ты такое и делал. Смотри, я тебе сказал, будет не больно. То есть я знаю на 200%, что будет не больно. Смертельный номер, Егор теряет руку. Будет не больно, и ты не потеряешь руку. Итак, какая она? И холодный. Вот. Видишь, давай ладошку. Абсолютно холодная емкость. Как холодно. Да, холодно как-то. Кажется, я буду бегать. В общем, лед показал нам великую силу. Данный лед гасит пламя и при этом не дает расплавить металлическую емкость. Но это не все, уважаемый друг, мы продолжаем. Итак, внимание, внимание, сейчас я хочу, чтобы мы с тобой сделали ни много ни мало, чтобы мы подожгли тебя. Вот, при этом, чтобы тебе было не больно. Как думаешь, Егор, такое возможно? Мне нравится твой ход мысли. Но мы стараемся сделать это возможным, потому что мы кто? Мы профессора, мы технические работники. Для начала, уважаемый друг, прошу тебя подойти. Ты поможешь мне сделать специальный раствор. Иди сюда, подходи. Так, внимание, смотри внимательно. Это называется глицерин. Он течет очень плохо. Но мы все равно его сделаем. Иди сюда, бери один тюбик. Крепко. И помогай мне вот так, смотри, делаешь вот так вот. Пробуй, Давай. вот так, давай. Вот, пробуй. Он очень плохо вытекает, поэтому мне нужна твоя помощь как профессионала в создании настоящего... Ой, только осторожненько, да. Создание настоящего раствора, который позволит нам поджечь всех, кто здесь находится, и чтобы при этом никто не пострадал. Мне понравилось это занятие. Мы почти как бармены с тобой. Мы делаем новый коктейль. Воп. Что же? Еще немного. У тебя уже все? Что, если быстрее меня? А ну-ка, дай-ка на секунду. Сейчас, дай. А ну. Какой молодец! Он быстрее меня справился, я не шучу. Хорошо, молодец. Тик-тик-тик, чин-чин. Ставим сюда. Теперь берем вот такую вот лопаточку и перемешиваем. Перемешай. Представь, что ты сахар мешаешь в чашке с чаем. Молодец, сразу видно, пьет чай с сахаром. Хорошо, теперь продолжаем. Дорогой мой друг, сейчас мы с тобой примкнем к рядам тех, кто является адептами огня. Адепты огня обязательно носят вот такие перчатки. Я покажу тебе зачем. И адепты огня, кроме того, всегда на позитиве. Скажи мне, ты позитивный парень, веселый? Все, ты адепт огня. Итак, сейчас мы сделаем сначала небольшое вспенивание. Получается почти как безе, только не безе.
Я покажу на своем примере, чтобы ты не сильно, скажем так, разволновался. Внимание, что я сделаю? Я беру, зачерпываю специальные пузыри таким образом. А теперь, Егор, внимание, я немножко буду гореть. Но не бойся, пожалуйста, ладно? Итак, 3, 2, 1, мы начинаем! Дорогие друзья, это была всего лишь разминка. Сейчас так будет гореть кто? Конечно же, мистер Егор Икс. Итак, уважаемый Егор, скажи, хотел бы ты так подгореть с корочкой? Хотел бы? Договорились, дружище, ничего не бойся, поверь мне. Пока я рядом, максимум что, ну не знаю, максимум 80% ожогов получишь, а вот без меня все 100. Итак, теперь продолжаем. Ну-ка, я делаю специально для тебя, да и для себя тоже, пузырную массу. Для тебя, Егор, ничего не жаль, скажем прямо. Никого другого не жаль и ничего не жаль. О, давай мы с тобой наберем немного пузырей и... Чуть-чуточку. Вот такую. Ой, получилось снизу, а надо сверху. Вот так, молодец. Итак, подходи сюда. Мы хотим увидеть этого мужчину во всей красе. Вытяни ручку. У него будет маленький, но очень симпатичный огонек. Смотри в камеру и скажи, это Егор Икс. Давай. Это Егор Икс. Вау! Молодец! Ты настоящий красавчик! Но это не все. Теперь твой дядя тоже... Ты дядя. Хорошо, что не тетя. Итак, берет себе вторую перчатку. Друзья, вы сделаете двойной огонь. Сделаем? Да. Double Fireball. Это означает, я подожгу сначала дядю, а дядя подожжет тебя. В общем, полная счастливая семейная идиллия. Пироманьяки, объединяйтесь. Ура! Да. Любой маньяк всегда найдет у меня здесь теплый прием. Егор, прошу вас, берите себе. Прошу вас. Ого! Точнее, ого! Ты взял немало, и это хорошо. Внимание! Сейчас держите руки вот так вот. Это будет касание смерти, как я это называю. Итак, сначала я поджигаю. Все же тогда Егор. Егор, ты просто руку чуть туда дотянешь. Ничего не бойся, я буду все сдувать. А, думал, так стоял. Ну, туда ближе чуть руку. 3! Кстати, а кто это? Это Егор, это дядя. Это Егор Икс! Мы зажигаем! Прах! О, красавчик! Ну как, страшно было, признавайся? Нет. И он даже не испугался! Молодец! Вообще бомбей! Ребята, хотите еще больше огня или нет? Сделаем здесь огромный, возможно, взрыв, да, возможно... Давай я с двух рук сделаю огонек, Для этого я люблю делать много огня. Тебя поджечь потом, профессор? Хочешь поджечь меня? Конечно. Ты меня подожги, я горю. Подожгу. Я горю от тебя, уважаемый Хорошо. дядя. Так, давай возьму большую. Так, внимание, друзья, приготовьтесь, смертельный номер. Егор, командуй. 3, 2, 1. Fight! Fire! Дорогой Егор, благодаря тебе только что мы сделали огромный фаербол. Мы покорили законы физики. Давай лапу. Молодец! Но это тоже не все, Давай сделаем костер прямо здесь, из ничего, давай? Присаживайся на диванчик, давай, мой дорогой друг. Настало время, друзья, когда мы скажем хватит бояться, хватит пускать сопли, хватит использовать памперсы, пора зажигать, делать настоящий костер, пора сделать эту пати реальным огнем. Внимание, сейчас мы стравим негативные эмоции, ты увидишь, как это происходит, Егор, и после этого, я думаю, родители скажут нам спасибо, когда ты устроишь такой же костер у себя дома. Ура! Да. Костер дома. Повторяю, лучше все-таки не делай этого. Тем временем мы наполняем позитивом эту маленькую емкость. Егор, предупреждаю, огонь полетит прямо к тебе тоже, поэтому ничего не бойся, но ножки подбери. Итак, дорогие друзья, Делай сюда ножки. ну а тем временем с вами Егор Икс и его шоу. Сейчас узнаем, что будет дальше. Итак, дорогие друзья, приготовьтесь. 3, 2, 1. О, боже мой! Кажется, мы горим! Мы горим! О, нет, только не это! Ура, мы загорелись! Класс. Да, заметь, Егор, заметь. Таким образом мы можем запустить ракету. Просто кидать в нее газ, пузыри и зажигалки, и ракета будет лететь. Это почти как ракетный реактивный двигатель. Ну что, хочешь еще разок рискнуть? Хочу. Давай, ты меня уговорил, ты уговорил меня. Ох, дипломат! Какой дипломат уговаривает за секунду? Ну да ладно.
Давай еще рискнем. Мы с тобой рисковые парни, мы ничего не боимся. Мы боимся ничего. Когда к нам приходит ничего, тогда мы боимся. А вот пока у нас все на месте, мы ничего не боимся. Итак, внимание, с вами был профессор Максим. Это мое последнее выступление. Я чувствую, что в ходе этого эксперимента могу потерять способность говорить. Ну что же, рискуем? Да. Это Егор Икс Шоу! 3, 2, 1! Оу! Yes, друзья! Возрадуемся огню! Огню, который получается из ничего. Потушим его своими руками и дадим мощную пятерочку. Пум! Ставьте лайки и подписывайтесь на канал Егор Икс.